маленький зайчонок улыбнулся маме. Я тебя люблю вот так и развел руками. А вот как я тебя люблю, мать ему сказала, развела руками и тоже показала. Это очень много, прошептал зайчишка. Это очень-очень много. Много, но не слишком. А вот как я тебя люблю. Зайчик улыбнулся и на травке муравей перекувыркнулся. А вот как я тебя люблю, мамочка сказала, улыбнулась, обняла и поцеловала. Это очень, очень много, прошептал зайчишка. Так прошел веселый день. В час, когда смеркалась желто-белая луна, в небе показалась. Ночью детям надо спать. Даже в нашей сказке тихо зайчик прошептал, закрывая глазки. От земли и до луны, а потом обратно. Вот как я тебя люблю, разве не понятно? Подоткнув со всех сторон зайки одеяло, тихо-тихо перед сном. Мама посчитала. Это очень, очень много. Это так приятно, когда любят от луны, а потом обратно. Носите на руках детей. Смелей носите на руках детей.